уже здесь. Хотелось бы просто, наверное, подчеркнуть, что контрольные вопросы, о которых вы говорите, давным-давно на учете у первого лица. И это не его желание, а это распоряжение нашего президента о том, чтобы привести в норму все налогоубежища. Другой вопрос, когда у вас возникает желание поприсутствовать при сдаче в эксплуатации такого рода помещения или вообще проверить боеспособность. При этом необходимо написать соответствующее письмо с нашим участием для того, чтобы мы могли вместе с вами организовать такую совместную выездную комиссию и вместе с представителями цивильной обороны могли посетить те места, которые нам были бы интересны в области, ну и в городе. Я думаю, что это не проблема. Все, что необходимо от представителей департамента внутренней политики, готовы посодействовать, поучаствовать, помочь написать, организовать, созвониться, ну и выяснить все волнующие вас на сегодняшний день вопросы.